Всем привет! Собрались мы повезем альбинку на английскую мову. Зранку была дуже погода, было солнечко тепло. Думали погулять трошечки в парку, сходить в кафе, как-то развеять деток. Но погодка резко поменялась. Зараз сильный ветер, тучи и походу будет дождь. Ну, мы сейчас, зараз отвезем Альбиночку на английскую мову. И заберем мои резиночки. Так, потом надо зайти в Аврору, купить себе нитки на завтра. Завтра у нас день вышиванки. Альбиночки оденем вышиваночку. А так, сегодня четвертый день моего схуднения. Я вам покажу позже, на схильке я ж похудела и мой снеданочек. Никола не бывает нам сумно, когда в машине играет классная песня. Донечки сразу танцуют, спевают и поднимается настрой. Дуже классно, правда? Классная песня. Зараз мы идем с доночкой в Аврору, купить альбиночки, нитки, мулине. Ось, они ци, нитки. Зараз мы их купим. И еще хочу купить иголочки. Тоже богато всего. Даринка уже шось выбрала себе на улице пошел дуже-дуже сильный дождь. Буквально за хвилинки две пошел сильный. Сейчас я покажу, что я купила в Авроре Погодка просто дивует. Буквально хвилин через пять вышло солнышко и стала прекрасная погодка. Я кальбинка английского мова. Класс. Uh -huh. Вот я тебе забрала основы почты, резиночки. Будешь сегодня плести, да? Да. Uh -huh. Такая большая коробка. Альбинка не ду... э, не только малюет, а еще и плетет разные браслетики, да? На шею, на ручку. Ой, класс молодец, такая творческая девчонка mm -hmm. давай дома откроем, уже поднимемся mm -hmm. давай пей сок, сок мы купили старинкой тебе а зараз я взвешусь, у меня сегодня четвертый день правильного харчувания и подтяжки своего тела что а, у нас показывают, 53 200 получается на 2 килограмма За два дня я схудла. А це мой сніданок. корисний, легкий і, на мій погляд, дуже смачний. Приехали мы до дома. Ось, подевись, как мой. Улюбленный человек меня сдувал. Послала я его в АТБ за пончиками для доночек. Дуже любят доночки-пончики. А Вин купил мне чаю. Говорит, побачил акцию. Акция была по 52 гривны. Так он коштует 72 гривны, говорит. И забрал все, что стояло на полке. С9, говорит, штук. Было бы больше, забрал больше. Ой, такой у меня любимый человек. Дякую ему. А цей ми обед. Дуже я люблю цей салатик, огурчик, редисочка, творожок и сметанка. Дуже-дуже смачный. Всем еще раз привет! Сегодня мой четвертый день правильного харчування. Все вы уже побачили, насколько я похудела за три дня пошел четвертый день. Я выкладывала свой снеданок, обед. И на вечерю я попила зеленый чай, съела банан и съела трошечки кураги. И все. Детки уже заснули, а я вырешила записать видео. И сегодня у меня тематика видео ⁇ это игрушки. Что ж Дитыны, яку игрушку. все-таки я мама двух доночек и трошечки в этом понимаю. недавно мне в инстаграме написала девчонка и попросила, чтобы я ей посоветовала игрушку на день рождения. она идет на день народжения. девчонки три Рочки, и спитала, яку игрушку можно подаривать. Случайно я ей ответила, и она зараз дивиться меня на канал, на моем канале в YouTube, и хочу вам расповести. Итак, сразу скажу, что все детки разные. На своєму прикладі я могу а, сказати, що у меня дві донечки і они дуже різні. Старшая донечка моя, у них різниця в 7 років. Старша моя донечка, вона коли була маленька в, в такому віці як младша донечка Даринка. Она любила играть с кубиками, с мячиками, с разными. Собирала пазлы, собирала вот такие сорторы кубики. Вот такие пазлы она собирала, выстраивала. Собирала пирамидки. Вот такие раз я вам покажу. Вот такие вот она собирала мозаики вот такие вот пазлы дуже любила резные книжечки потом я и купила мольберт огромный такую доску она любила ось а младшая доночка зараз даринка она дуже играется с ляльками. Старшие доночки скільки я не покупала. ляльок разных я и покупала. И вовиборные, и маленьких. И якісь то барби я покупала. Покупала колясочки разные. И большие, и маленькие. Покупала кухню. Покупала посудки. Но она подывится, потримается ляльку. И все, как-то ей не дуже цикаво были все ци игрушки. Вот она сидела, перебирала вот эти сорты, сортеры. Вот э, такой домик у нас, их два домика уже. Доночки поразбирали, где-то лежат. Игрушек у нас дуже, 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 дуже богато. Ось. И все детки разные. Так что, шо, чтобы, э, допустим, подарковать реб я я допустим я не люблю когда у меня спрашивают когда у меня как-то спросила Кришена Оля что подаровать доночкам, что привезти на подароночек, я сразу говорю у нас все есть там ничего не потребно у нас все есть ось и мой совет ну так не дуже ну не спрашивайте так зайдите издалека, спросите, о а чем интересуется, допустим, твоя доночка, с чем она играет, сколько ей роков, чуть-чуть совсем-совсем издалека, и вы уже тогда будете понимать всю самую ситуацию, что же ей подорвать. Конечно, допустим, если издалека мне стачили, а как там твои доночки, с чем они играются, как они играются, конечно, я начала рассказывать все это все, и уже было бы понятно ось а зараз моя маленькая доночка даринка она играет со ляльками и дуже цеци кого она бебибордов укладывает спадки а она их одевает растевает готовит им э, снеданки вечерю у нас есть ось такой наборчик зараз я вам покажу дуже классный такой наборчик, подорвала ей крещено тут есть такие резные фрукты, овощи, какие можно резать. Допустим, когда я готовлю, она на меня дивится и тоже хочет повторить за мной цей весь процесс. Есть такая досточка маленькая. И получается, они на магните, вот такие яблочко и она их сидит и режется и дуже кава. Есть разные кастрюльки. И она наоборот. Вот Как я хотела со старшей донькой, чтобы она играла с нальки, чтобы она играла с этими колясочками. У нее была большая кухня, я ей купила. Ну, это было все напрасно, она не игралась. Но зато сейчас маленькая донечка, С сим-сим она играется. И зараз я вам покажу, что чем интересуются дитки ну, примерно с 7 лет и до 10. Какие игрушки у моей старшей доночки? В что же я она играет? Ну, поня понятно, что наши дитки все дуже развитые. Маленькой доночке то купил в два года уже телефон, она уже играется, уже сама там с играми, что-то дывится, переключает в два года ось. И а, старшей доночке. зараз я вам покажу, чем интересуется старшая доночка. А, был такой прикол, как-то моя альминка подходит и а, мне говорит. Мама, а где мой? Я даже записала. Сейчас я вам скажу. Скетчбук. <с> ну я ж, конечно, ей, блин, Альбина, ну я не, блин, не поняла, шоу, она говорит, скетчбук. Честно думаю, блин, Альбина, ты меня прости, твоя мама не душа такая <с> современная, скажем так. Оказывается, как вы думаете, что это скетчбук? Скетчбук – это зараз, по-новому, это, как я поняла, альбом для малювания. Донечка моя ходит на малювание, малюет рисуночки. Зараз я вам похвастаюсь и покажу, какие рисуночки она малюет. Мне тоже сподобается. И получается, скетчбук – это альбом для малювания. А по-новому це скетчбук. Зараз я вам ближче покажу, які малюночки вона малює. На малюванні. Ось таку дівчинку намалювала. Такого мішку. Ось таку дівчинку. Дуже гарна дівчинка така взагалі. Ось таких единорожков. Ось такую принцессу. А, намалювала она еще ось такую принцессу. Это я вам хвастаюсь. Я дуже пишаю своей доночкой, что она так малюет, что она ходит на малювание. И намалювала ось такую маму. У меня есть фотография, я в пиджаке в очках сонцезахисних і намалювала вона маму. и дуже мне, ось такая дівчинка, дуже гарна взагалі. І мені дуже сподобався один малюночок. Когда я його побачила, у меня потекли сльози. Дуже-дуже мне сподобався цей малюнок. Ось цей и зараз я вам покажу просто такой классный. ось она намалевала себя ось такого Карлосона у них на уроке мстецо было задание чтобы намалевать Карлосона. она намалевала Боже, ну где же цей малюночек? Ось. Ось цей малюночек. Вин напоминает нашу Украину. Дуже-дуже гарный. Я сейчас говорю, что я когда его побачила, то дуже потекли аж слезы. Вообще у меня где-то есть... Я сделала видео шостый, там показала вам цей малюночек. Ось. Есть у меня... Ось такая коробочка. Здесь дуже много кубиков разных. Мы с Наринкой э, изучаем э, циферки, буковки. Дуже много э, ось таких карток. Ось они мы изучаем по ним. А, буковки Ось И шоще а, ну, Значит я рассказываю вам Про свою старшую доньку Сейчас я им покажу Ось Такие фломастеры У нее есть Это одни из фломастеров У нее очень много вы теж, если детинка творческая, можете подорвать и есть ось такие мастеров. Дуже классные. Далее она еще увлекается. У нее есть ось такая атомная Она дуже гарно робит, робит разные фигурки брелочки делает она сделала мне брелочек у меня где-то надо найти на ключах брелочек зараз она увлекается у нее есть такой набор вы бачили, что я замовляла ей набор, она показывала вам посылочку, у нее есть таких наборов и она делает браслеты на шею ожерелья я їй сказала що ось какие у тебя гарні ожерелья то она мне сказала мама ты що? ты вообще блин ты ничего не зрозумієш. це не ожерелья а це чокеры так що, ось такі буси це чокеры по-новому теперь буду знать потім я ей замовляла ось такую приставку Она подходит как для э, телефона, вот такая раздвигается, для планшета, для айпада, э, для компьютера. С помощью ней она играет, ось такая. Кстати, э, и подходит и для мальчиков. Я э, ну, не крестнику, а родственнику, мальчику я э, замовляла тоже такой такую вот приставку игровую. Далее есть вот такая, я не знаю, как она называется, такая штучка. Покупала я альбинки, а зараз играю на ринка с ней. Далее есть вот такой мини принтер. Альбинка дуже хотела, я ей купила. ось такой, коштует примерно 900 гривен плюс бумага. Она печатает разные малюнки, печатала даже контрольную работу, такую маленькую себе шпаргалки робила. Ну, кстати, дуже классная вещь для девочек. Есть еще вот такая сумочка, дуже гарная. Это сумочка-копилочка. Вот сюда мы ложим мелкие гроши, а вот сюда вот такие крупные. Здесь кот. Зараз она, я не, я не помню, по-моему, на батарейках. Да, на батареечках таких. И Играется. Зараз я покупала для Альбинки. А играется зараз Тариночка. Вот такая уже милая сумочка для доночек а, есть ось такая у нас ручка, зараз я вам шпаргалочку открою и скажу Apple Pencil называется альбинка с ней играет ось такая ручка, кстати подходит и как для хлопчиков так и для девчат как-то она включается, я уже даже не разбираюсь с ней. И Альбинка рисует, малюет, пишет на планш, на iPad, на телефоне цей ручкой. Специальная какая-то ручка, но я зам... она хотела, я ее замовила. Что еще можно вам показать? А есть еще ось такую Конструктор, це магнітний конструктор я замовляла на касті. кошту я замовила по скидки. Буквально дуже бага, дуже велика скидка була. Ну Коштував он 1000 гривень, ну я замов ну, дуже велика скидка була, я його замовила. Це ось такий магнітний конструктор. Тут дітки самі, як... ванны, и как им нравится, они его собирают. Вот, допустим, они избирают белочку, там есть дальше такие вот пластиночки, допустим, орешки. Мы можем сюда на вторую сторону прикрепить орешки, потому что, допустим, что белочка кушает, и мы ищем орешек и прикрепляем. Черепашка. С другой вот прикрепляем, допустим, черепашку. Это все на магните. С другой стороны, я помню, черепашка. И с другой стороны должен быть аквариум. Допустим, где черепашка живет. И битынка ищет, находит аквариум и крепит сюда. Ну, уже такой э, цикавый конструктор, развивающий. Вот такой. Айпадов, телефонов, велосипедов, самокатов. Это все у нас в двойном экземпляре я и покупала. И еще ось такая паровоз, уже классный. Даринка им играется. Подарувала нам крещены. Здесь разные. Аспириус такие. Дуже мае. классные. Ось. И хочу показать еще ось такой брелочек. Он светится лазером. Также подойдет как для хлопчика, так и для девчонки. Зараз грається Даринка младше доночка. Ось такой, ось таку частинку. Це частинка буквально 1 десята іграшок які у нас є які граються доночки, які ви можете подаровать э, своїм донечкам, І... Ось такие еще есть планшеты для малювания. Где-то есть стики. Они малюют резными колерами. Ну и ось такие игрушки. вы побачили. Всем дякую, что были со мной. Если сподобалось видео, ставь пальчик вверх и подписывайся. До скорых встреч! Всем пока!